Надежда есть основа всех нелепостей. А жизнь устроена так, что с неведением и дремлющим умом нет никакой надежды. Станьте бдительными. Отправляясь в Индию, Александр навестил Диогена. Диоген и Лао Цзы – люди одного склада. Если бы они когда-либо встретились, они, наверное, сидели бы и все время смеялись. И хотя Диоген ничего не имел и жил голым, ни один другой человек так не впечатлил Александра, как он. Рядом с ним Александр чувствовал себя незначительным. Он сказал Диогену: «Я вижу, что ты, ничего не имея, счастливее меня, покорившего половину мира. В чем секрет твоего счастья?» «Секрет в том, что я отказался от надежды. И тебе советую так сделать, иначе всегда будешь страдать», — ответил тот. «Мне осталось покорить еще половину мира. Когда я завоюю весь, я приду к тебе еще. Весь мир еще никто не покорял. Мечта и желания никогда не осуществляются полностью. Если ты меня понимаешь и видишь, как я счастлив, не заботясь о покорении мира, тогда и ты можешь быть счастлив без него». Умом и логикой Александр это понял, но он сказал: «Хорошо, сейчас мне некогда, я приду в другой раз». На прощание Диоген ему сказал: «Ты умрешь до того, как покоришь мир. Все умирали, и ты умрешь». Так оно и произошло. Из Индии Александр не вернулся. В последние минуты своей жизни он, наверное, вспоминал слова Диогена. Есть еще одна история, хотя я не могу ручаться за ее достоверность. В ней говорится, что в тот же день умер и Диоген. Они повстречались на Стиксе, реке, через которую переправляются души умерших в загробный мир. Увидя Александра, Диоген громко рассмеялся и сказал: «Ну что, дурак, помнишь, что я тебе говорил? Так ты и умер, не победив до конца». Чтобы как-то сохранить лицо, Александр попытался засмеяться, но не смог, и сказал: «Странно, что здесь встречаются царь и нищий. Прежде этого не случалось, и, пожалуй, больше не произойдет». Диоген засмеялся еще громче и сказал: «Ты прав, но мне кажется, ты не совсем понимаешь, кто из нас царь, а кто нищий. Нищий ты, потому что тебе не хватало целого мира. Ты самый большой нищий, который когда-либо существовал. А я жил как царь. Мне не нужно было ничего». И, глядя на стоящего перед ним обнаженного Александра, он добавил: «Зная, что когда-то придется обнажиться, я сам отбросил свои одеяния. Ты посмотри на себя, в каком ты замешательстве перед Богом. Я смеюсь, а ты чувствуешь себя виноватым. У тебя все не так». Все нелепости не исчерпать. Их не исчерпает никакой Александр. Единственный способ от них избавиться – это осознать их. Отказываться от чего-либо в этом мире нет нужды. Нужно только осознать, и вещи, бесполезные и бессмысленные, отпадут
сами по себе.